В связи со сложившимися обстоятельствами, мне пришлось покинуть город, в котором я жил, и деревню. Дерьмо. Какого черта ты лаешь? Сделаю вид, что ничего не произошло. А ну заткнись! Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Ну, вроде все на месте. Какого черта? А ну заткнись! А? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Ну, вроде все на месте. Какого черта ты лаешь? А ну заткнись! Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Ну, вроде все на месте.
Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Ну, вроде все на месте. А, какого черта ты лаешь? А ну заткнись! А? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Ну, вроде все на месте. Моя нога! Какого черта? Отличное место, чтобы спрятаться. А ну заткнись! Надо запереть его, когда он поднимется на чердак. Ах, ты гад! Решил поиграть в прятки? Давай.